Здравствуйте, мои дорогие друзья и гости моего канала. После покупки катера первое, что мы начали делать, это приводить его в порядок. И параллельно с уборкой катера мы начали осуществлять проверку мотора. Муж у меня очень ответственный человек и очень аккуратный, и за такими вещами, как мотор, смотрит с особой ответственностью, ведь от этого зависит безопасность всей семьи, особенно когда вы находитесь посередине океана. Несмотря на все уверения сервиса, что мотор в отличном состоянии, первое, что муж сделал, это начал менять масло в редукторе мотора. И здесь нас ждал первый сюрприз. Дело в том, что в редукторе мотора мы обнаружили эмульсию вместо масла, и требовалась замена сальников редуктора. Через неделю после замены сальников редуктора, масла, помпы и термостата, а также проверив уровень масла в моторе, мы решили произвести первый запуск мотора, при котором обнаружили, что вода из контрольки очень плохо идет, а то и вовсе не идет. Прочистка контрольки проволокой результата не дала, и после этого мы добавили в воду специальное средство, называется оно «Стоп-соль». Это уникальное средство для промывки двигателя как внутри, так и снаружи, которое также защищает мотор от ржавчины, коррозии и различных повреждений, вызванных солью. После того, как мы в воду добавили это средство, через несколько минут работы двигателя вода из контрольки пошла. Но на этом сюрпризы не закончились. При последующем запуске мотора в головке блока цилиндров прослушивался характерный стук клапана. Вот здесь отчетливо слышно, как стучит этот клапан. После обнаружения такой серьезной неисправности мотора мы обратились в сервис, который являлся посредником между нами и продавцом, для того, чтобы произвести экспертизу мотора на скрытые дефекты. Бывший владелец нашего катера довольно уважаемый человек, и мы связались с ним, объяснили ему всю ситуацию, которая произошла с мотором, на что он сказал, что покроет все издержки по ремонту данного мотора, и так же, как и мы, ждал результата экспертизы. Как он нам сказал, он, к сожалению, не знал о том, что мотор неисправен, так как он всю работу по проверке и ревизии мотора оставил данному сервису, который являлся посредником между нами. Но сервис по каким-то своим причинам подумал, что мотор в хорошем состоянии и не произвел ревизию мотора. Поэтому, когда вы берете катер, покупайте, обязательно проверяйте все. По закону потребителей у вас есть здесь полгода для того, чтобы обнаружить какие-то скрытые дефекты, и в этом случае вы можете либо аннулировать сделку, либо вы можете ее изменить. Например, в данном случае, в нашем случае, бывший владелец либо покрывает все расходы по ремонту, либо предоставляет нам точно такой же мотор, но в идеальном исправном состоянии, либо возвращает нам средства, эквивалентные стоимости такого БУ мотора. При вскрытии мотора оказалось, что на поршне есть вмятина от удара клапана. Это могло произойти по причине поломки пружины из-за низкооктанового топлива. Октановое число бензина должно соответствовать степени сжатия двигателя. Также причиной может быть и неправильная или несвоевременная регулировка зазора клапанного механизма, и плюс мотор не заводился 2 года, так как бывший владелец по состоянию здоровья перестал выходить в море, а впоследствии решил выставить катер на продажу. Так как такой мотор непригоден для использования, ему требуется соответствующий ремонт, то данный случай подходит под закон потребителей о скрытых дефектах.
В итоге ни сервис, ни бывший владелец не стали отпираться от того, что проблема действительно серьезная, а также в связи с тем, что ремонт данного мотора будет равняться стоимости практически такого же БУ мотора, плюс в связи с тем, что сейчас БУ мотор в хорошем состоянии, найти во Франции практически невозможно. Это как лотерея. Таким образом, было принято решение переоформить сделку. И получается, что по нашему договору мы приобрели только сам катер, его корпус. Так как сам катер нам очень нравится, это очень известная фирма, одна из любимых во Франции, и эти катера, они ценятся здесь. А в следующем видео вы увидите обзор первого мотора, который мы посмотрели и который нам предложили в сервисе. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить следующие выпуски. А на этом я с вами прощаюсь и до новых встреч!